Здравствуйте, уважаемые ребята. Я уже соскучился по контактному общению, но тем не менее месяц мы с вами еще проработаем в таком режиме. Итак, сегодня мы с вами поговорим о геологической деятельности ветра, каким это приводит геологическим последствиям. Для начала я напомню, что такое ветер и какие типы ветров мы с вами знаем. Ветер – это закономерное движение воздушных масс за счет разницы давлений в различных областях земного шара. Разница в давлении может возникать за счет разных причин. Например, между полярными областями и экваториальными уже существует разница давления. В результате этого в сторону экватора постоянно дуют ветра, которые называются бризы. Это обычно не сильные ветры, и они имеют тенденцию к некоторому отклонению в северном полушарии в юго-западном направлении, а в южном полушарии в северо-западном. Я оговорился, извините. Это пассаты. А бризы – это ветры, которые возникают за счет разницы давления, возникающие в течение суток между областями морскими и суши. Суша быстрее прогревается, значит, там потоки начинают восходить вверх. Значит, в первой половине дня бризы дуют со стороны моря. Вода остывает дольше, чем суша, поэтому в вечернее время бризы дуют в обратную сторону. Это все и бризы, и пассаты, ветры такие не существенные с точки зрения скорости. Наибольшие скорости возникают при формировании муссонных дождей. Муссоны возникают, как правильно, над океанскими пространствами на существенных глубинах. Каким образом глубины действуют? Прогревается вода, создается разница давления между нижними и верхними слоями, возникает огромный восходящий столб, который постепенно закручивается в воронку, и образуются вот эти вот такие воронкообразные завихрения, которые имеют с одной стороны поступательное движение, а с другой стороны внутри этой воронки центробежное. Вот они-то чаще всего с ними и связаны такие явления, как тайфуны, шторма, торнадо и так далее. То есть они часто приводят к очень катастрофическим явлениям. Деятельность ветра, так же как и других агентов, она сводится к трем факторам. Это фактор разрушительный, фактор переноса и фактор аккумуляции. В результате разрушения могут возникать каменистые пустыни, участки земли, где ветрами выносится весь разрушенный в результате физического выветривания тонкий и средний материал, и остаются только крупные каменистые участки, крупные обломки, валуны, естественно, коренные скалы и так далее. Какие механизмы разрушения? Механизмы разрушения – это чистая дефляция,
то есть выдуванию частиц под действием самого воздуха за счет его упругих свойств. Это называется дефляция. Вот. В процессе движения воздушных масс, в зависимости от его скорости, подхватываются различные частицы, начиная от тонких и заканчивая средними и даже крупными, которые могут ударяться в скалы, в какие-то препятствия, выбивая из них частички. И вот это уже называется процесс разрушения коррозия. То есть действует совокупный процесс дефляции и коррозии. Коррозия наглядно проявляется в полупустынных областях, но в частности в Средней Азии, где периодически сезонно проявляется так называемый афганец, ветер, дующий со стороны Афганистана. Это обычно несколько недель стоит такое туманно-пыльное облако, и вот эти мельчайшие частицы захвачены, они действуют на оконные стекла. В результате через 10-15 лет окна мутнеют. Сегодня поставили свеженькое, чистенькое, кристально-прозрачное стекло, через 10 лет оно становится матовым, мутным. Но подобные ветра есть и в странах арабского мира. Там эти ветра называются сирока, тоже постоянно действующие со стороны африканского континента. И они тоже проводят такую же работу. После того, как эти частицы захвачены, они могут переноситься. Механизмы переноса, я напоминаю, точно такие же, как и в водной среде. То есть это механизм переноса в виде взвеси, механизм переноса в виде сальтации, волочения, перекатывания. И все это в совокупности приводит к движению терригенных песчаных частиц с формированием, опять же, различных типов пустынь. Почему мы говорим о пустынях в связи с деятельностью ветра? Потому что именно ветра создают различные типы пустынь. Но на них остановимся чуть-чуть попозже. Итак, перемещается огромное количество терригенного материала. За несколько суток в пустынях перемещаются миллионы тонн твердого вот этого материала. В результате различных механизмов, начиная от взвеси и заканчивая перекатыванием и волочением. В результате переноса где-то эти захваченные частицы должны и аккумулироваться. Тонкие частицы в значительной степени переносятся в мировой океан, в другие водные среды, где постепенно оседают в конечном счете на дне океанов, морских бассейнов и так далее. А вот более грубые частицы, пески, они обычно остаются на суше, образуя так называемые песчаные пустыни. Песчаные пустыни в Средней Азии называются кумами. Вы знаете, наверное, еще со школьной скамьи названия Каракум, Кызылкум и так далее. Пустыни, если тонкий материал выносится не в область морских бассейнов, а аккумулируется где-то на территории суши, то образуются так называемые глинистые пустыни.
Глинистые пустыни после прохождения сезонных дождей и последующего высыхания дают такие полигональные участки с полигональным строением, которые носят название такейры. В некоторых областях, там, где существует полупустынный климат, совокупность глинистого материала и периодически заливание больших участков в результате дождей и последующего высыхания приводит к тому, что из почвы выщелачиваются соли. И постепенно такие участки превращаются в солончаки. Это называются шоры, такие пустыни, шорами. Итак, у нас каменистые пустыни, такейры, откуда все снесено ветром. Далее глинистые пустыни, такейры, солончаковые пустыни, шоры и аккумулятивные пустыни, кумы. Кумы – это особый мир. На песчаные пустыни приходится достаточно большое количество в процентном отношении от поверхности суши. На их долю приходится порядка 10-12%. С каждым тысячелетием область пустынных территорий расширяется. Вот самая крупная пустыня – это север Африки, Сахара, вы знаете. Еще 2000 лет это было прекрасным, достаточно комфортным местом. Вся эта территория была занята, ну, по крайней мере, значительная часть была занята саванной, то есть лесостепной зоной тропического типа. Вот, а сейчас это сплошные пески. Характерной формой песчаных пустынь являются так называемые барханы. Барханы представляют собой холмы аккумулятивного типа, асимметричного строения. И в плане, если мы смотрим сверху вниз на них, они имеют асимметричную форму, узкую, вытянутую одну, и вторую, более расширенную, серпообразную, обрезанную. Это подветренная часть. Узкая часть ориентирована в сторону доминирующего направления ветров, а вот эта серпообразная, она обращена в подветренную сторону. В разрезе эти холмы тоже асимметрично. Пологая часть, вот эта вытянутая, она имеет меньший угол и достаточно крутой угол подветренный. Крутой угол – это угол естественного откоса. То есть насыпаются вот эти вот пески, и под действием силы тяжести они скатываются. Высота барханов может достигать несколько десятков метров. Барханы образуют целые композиции. Композиции состоят из отдельных барханов, разделенные грядами. Могут быть они соединены в цепочки, кулисообразно замещающие друг друга, цепочки поперечные и цепочки продольные и так далее. То есть мир вот этих вот пустынь песчаных, он очень интересен. Там формируется своеобразная фауна и флора. Флора
она, конечно, имеет минимальное видовое содержание, поскольку это очень неблагоприятная для растений зона. Но, тем не менее, есть растения, которые прекрасно приживаются вот к этим песчаным пустыням. Это саксаулы, это верблюжья колючка и так далее. В прибрежной зоне часто, в прибрежно-морской зоне, часто за счет ветровой деятельности ветра, формируются дюны. В отличие от бархан, дюна, как правило, имеет более изометричную форму, холмообразную. Это связано с тем, что если в песчаных пустынях, где формируются барханы, как правило, существует доминирующее направление ветра, то здесь ветер переменчив. Он то с суши действует, то со стороны моря. Ну и в результате они сглаживаются, образуются такие вот более-менее изометричные холмы. Размер дюн по высоте может достигать первые метры. Ну, вот в Прибалтике это где-то до 10-15 метров, а в юго-западной части Австралии встречаются гигантские дюны, достигающие где-то 150-200 метров. Представьте это, что это за такие образования. В дюнах за счет, да и в барханах тоже за счет постоянного перемещения песков происходит некоторое обогащение материала. Поэтому часто даже с дюнами и барханами связано месторождение рассыпного типа и олова рассыпного типа. Ну, для образования рассыпей нужно, чтобы минералы имели повышенную твердость, повышенную плотность. Вот. Желательно, чтобы в одном минерале сочетались и те, и другие качества. Но иногда формируется только за счет высокой плотности, например, вот золото, либо наоборот за счет высокой твердости. Всем вам известный алмаз. Плотность у него не такая уж и высокая, 3,5, зато твердость очень высокая. То есть вот эти вот качества, они позволяют им накапливаться. И известно даже целые типы месторождений рассыпей иолового происхождения. Так, ну, в принципе, вкратце я вам рассказал на эту тему. Значит, на что нужно обратить внимание? Ну, вот вам будут разосланы еще картиночки различных проявлений иоловой деятельности. Еще раз вам напоминаю, что ни в коем случае иоловую деятельность, то есть деятельность ветра, не путать с выветриванием, что, к сожалению, ваш брат очень часто любит делать, особенно на экзаменах. Это совершенно разные процессы. Так, для контроля вам будут также высланы вопросы для контроля ваших знаний. Так что будем встречаться с вами дальше вот в таком формате.